Привет, привет, мои прекрасные друзья. Видите, мы таки дождались дождя. А, прекрасно. Гром, слышите? Ура, ура! Пошел дождик. А я сегодня все поливала. Я знаю, как вызвать дождь. Надо все с утра полить обильно. Посмотреть наверх и сказать: дождик, дождик, приходи. Вот так. Ура, ура, дождь. Нету 37 градусов. И 18 ночью. А есть нормальные 25. Прекрасный дождь. Хорош для наших тыкв, дыни, огурцов и помидор. Да, у нас вторая серия огородничества. Ну вот как-то так. С дождем вас, мои прекрасные друзья. Обнимаю вас живительной влагой, когда хляби небесные разверзлись. И пришло к вам счастье. Ура, ура. Обнимаю влагой. Чао-чао. И любовью деревенской. Чао-чао.